тяжелые времена на защиту нашего Отечества всегда вставал русский солдат с молитвой к Богу. И не было такой силы, которая смогла бы пересилить русскую силу. Русский солдат в огне не горит и в воде не тонет. Если хочешь быть военным, дисциплину соблюдай. Если хочешь быть военным, дисциплину соблюдай. Бурку бери, бери, да шашку бери, бери, российское знамя неси впереди. Бурку бери, бери, да шашку бери, бери, российское знамя неси впереди. А из строя самовольно никуда не уходи. А из строя самовольно никуда не уходи. Бурку бери, бери, да шашку бери, бери, российское знамя неси впереди. Бурку бери, бери, да шашку бери, бери, российское знамя неси впереди. Посылаешь воинству русскому от престола Господа славы небесную помощь, чтобы отражать и врага, и супостата, и всех восстающих на нас. Так и ныне воспламени сердца людей твоих духом мужества и жертвенной любви к земному Отечеству, дабы стяжать нам Отечество Небесное. Русское верующее воинство не раз удостоилось особого счастья, благодатного видения самой Пречистой Царицы Небесной, всегда сочувствующей и благодатную, помогающую русскому воинству. У вечного огня над быстрою рекой солдат стоит, он выточен из камня. Он помнит день и час, когда на город мой обрушилась война, пришли страдания. Он помнит матерей, состарившихся вмиг, детей своих пришедших провожать. Прощальный поцелуй и материнский крик: «Вернись живым, сынок, я буду ждать! Вернись живым, сынок, я буду ждать!» Летней ночью на рассвете Гитлер дал войскам приказ и послал солдат немецких против всех людей советских. Это значит против нас. Он хотел людей свободных превратить в рабов голодных, навсегда лишить всего, а упорных и восставших, на колени не упавших, истребить до одного. Он велел, чтоб разгромили, растоптали и сожгли все, что дружно мы хранили, пуще глаза берегли, чтоб мы нужду терпели, наших песен петь не смели. И от моря и до моря поднялись большевики. И от моря и до моря встали русские полки. Встали с русскими едины белорусы, латыши, люди вольной Украины, и армяне, и грузины, молдаване, чуваши. Все советские народы против общего врага, все, кому мила свобода и Россия дорога. Страна огромная, страна на свет.
скажите, слава Богу, вам стоны умирающих ребят в медальном звоне слышаться не будут, заслуженно полученных наград. Короткими июльскими ночами мне раны не дают спокойно спать. Зову в бреду дрожащими губами девчоночку, что обещала ждать. Я помню, ей нашептывал, Катюша, как имя твое ласково журчит. Она смеялась, не желая слушать. Ах, как умела голову кружить. После боя, жаркой схватки, хорошо бы закурить. Про Катюшу уж навряд ли с другом не поговорить. Запоет Катюша песню, голос звонче соловья, и на танцах станет тесно, если в круг войдет она. Катя, Катенька, Катюша, как пригожа, как стройна. Вот приеду, стану мужем, только кончится война. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Дали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Уходила с берега Катюша, уносила песню за собой. Уходила с берега Катюша, уносила песню за собой. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, забыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня. Выпьют горькое вино на помин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет, повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать, только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Нет, ребята, я не гордый. Не загадывая вдаль, так скажу. Зачем мне орден? Я согласен на медаль. На медаль и то не к спеху. Вот закончили бы войну, вот бы в отпуск я приехал на родную сторону. Буду жив еще? Едва ли. Тут воюй, а не гадай. Но я скажу насчет медали. Мне ее тогда подай. Обеспечь, раз я достоин. И понять вы все должны. Дело самое простое. Человек пришел с войны. И девчонки на вечерке позабыли всех ребят. Только слушали б девчонки, как ремни на нем скрипят. И шутил бы я со всеми, и была б меж них одна. И медаль на это время мне, друзья, вот так нужна. Ждет девчонка, хоть не мучай слова, взгляда твоего. Но, позволь, на этот случай орден тоже хорошо. Вот сидишь ты на вечерке, и девчонка, самый цвет. Нет, сказал Василий Теркин, и вздохнул, и снова, нет. Нет, ребята, что там орден? Не заглядывая вдаль, я же сказал, что не орден. Я согласен. А летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вам сказать. Станем над рекою сотни летние встречать. Зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лист.
неизвестных и до знаменитых, сразить которых годы не вольны. Нас 20 миллионов незабытых, убитых, не вернувшихся с войны. Нет, не исчезли мы в кромешном дыме, где путь, как на вершину, был не прям. Еще мы женам снимся молодыми, и мальчиками снимся матерям. А в день победы сходим с пьедесталов, и в окна свет, покуда не погас, мы все, от рядовых до генералов, находимся незримо среди вас. Я знаю, нет никакой моей вины в том, что другие не пришли с войны. В том, что они, кто старше, кто моложе, остались там, и не о том же речь. Что я их мог, но не сумел сберечь. Речь не о том, но все же. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит по небу плен усталый, летит в тумане на исходе дня, и в фронт в строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавли порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белые журавли. Бессмертен подвиг русского солдата. Пройдут века, но подвиг не умрет. И наша память для него награда, которая в сердцах у нас живет. Солдаты сна и отдыха не знали. Немало стран пришлось пешком пройти. Свою родную землю покидали, чтоб всю Европу от чумы спасти. Чтоб не было войны в Европе больше, и не вернулась к нам она назад. В Болгарии, в Германии и Польше остался русский бронзовый солдат. К его подножью девушки весною несут в подарок нежные цветы за то, что спас нас всех, прикрыв собою, хоть жить хотел ты, как все, как я и ты. Пусть он стоит, Европу охраняя, от посягательств грозного врага. Горит огонь, нам всем напоминая о подвиге его на все века. Весна 45-го года, как ждал тебя синий Дунай. Народам Европы свободу принес жаркий солнечный май.
На площади Вены спасенной собрался народ старый млад. На старой израненной в битвах гармонии вальс русский играл на солдат. Помнит Вена, помнят алипы Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венцев в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Пусть знают враги, те, кто с нами знаком. Танкисты не любят шутить с огоньком. От наших орудий, от пули огня врага не спасает стальная броня. На границе тучи ходят хмуро, край суровый тишиной объят. У высоких берегов Амура часовые родины стоят. У высоких берегов Амура часовые родины стоят. Там живут и песня в том порока нерушимой крепкою семьей. Три танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой. Три танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой. На траву легла роса густая, полегли туманы широки. В эту ночь решили самураи перейти границу у реки. В эту ночь решили самураи перейти границу реки. Но разведка доложила точно, и пошел командою взметен. По родной земле Владивосточной броневой ударный батальон. По родной земле Дальневосточной броневой ударный батальон. Мчались танки, ветер подымая, наступала грозная броня. И летела на земь самураи под напором стали огня. И летели на земь самураи под напором стали огня. Границы тучи ходят хмуро, край суровый тишиной объят. У высоких берегов Амура часовые родины стоят. У высоких берегов Амура часовые родины стоят. Спасения нет врагам от казаков. Они от мала до велика встали, к оружью всех дончаков призвали, чтоб враг незваный уцелеть не смог. Нет храбрости предела у донцов, они готовы беспощадно биться, с врагом без страха саблями рубиться, ничем не остановишь казаков. А Русь великая всегда будет сильна, Россию любят сыновья сердечно, она смогла великой стать навечно. Россия верностью своих детей сильна. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны.
Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните, песню свою отправляя в полет, помните. О тех, кто уже никогда не споет, помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните. К мерцающим звездам ведя корабли, о погибших помните. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Ну а тех, кто уже не придет никогда, пожалуйста, помните.